наступлением лета все больше родителей задумываются о летней занятости своих детей, а в период пандемии этот вопрос стал одним из наиболее актуальных. О том, чем занять ребенка в период действующих ограничений в этом летнем сезоне, в сюжете Петра Васильева. Братья Иваненко уже на протяжении многих лет занимаются в секции самбо и дзюдо под руководством опытного тренера Фархата Садыкова. Не исключением стал и летний сезон этого года. Когда встал вопрос о том, чем заниматься на летних каникулах, ребята единогласно решили посвятить себя спорту. Такая самоотдача дает видимые результаты. Чемпионы республики все трое. Да, что там, международные, всероссийские турниры различные, дальневосточные. Везде приезжаем, боремся. Сбор различные, пол России уже объездили. Какие планы на будущее? Связаться с спортом, постараться сейчас в ближайшее время попасть в сборную России по юниорам, потом уже по взрослым, по мужчинам. Спортивные кружки и секции в Якутии летом продолжат свою работу с соблюдением всех необходимых мер безопасности. Как рассказали в региональном Минспорта, детям доступны различные секции единоборств, национальных видов спорта, оздоровительные занятия на открытом воздухе, а также спортивные занятия на стадионах. Мои дети, которые у нас в центре тренируются, их в порядке 300 детей на данный момент. Упор мы берем, чтобы дети не сидели в своих гаджетах. Тогда они уже начнут думать совсем о другом. Побольше читаем книги, и после этого уже дети начинают привлекаться к спорту. Многие дети проведут это лето в оздоровительных лагерях, а кто-то поедет в деревню отдыхать к родственникам. Но есть и те, кто по тем или иным причинам проведет это лето дома. Из-за эпидограничений большая часть образовательных программ в Якутии пройдет в режиме онлайн. Так, например, в столичном дворце детского творчества таких программ запланировано порядка 10. По всей Якутии в первую смену начнут работать около 300 лагерей. Из них 253 лагеря дневного пребывания, 26 стационарные загородные и 17 лагеря труда и отдыха. В региональном Роспотребнадзоре подчеркнули, что к работе в них допускаются педагоги, прошедшие медосмотр, вакцинацию согласно календарю прививок, а также гигиеническое обучение и аттестацию. В каждом лагере сокращена наполняемость групп и отрядов до 75%. В таком случае обеспечивается социальная дистанция в 1,5 метра. Актуальным остается и отдых в детских лагерях за пределами республики. Для этих целей на российских ЖД и аэровокзалах откроются так называемые «зеленые коридоры для детей», которые будут направляться на летний отдых. Традиционно наиболее популярными направлениями остаются Сочи, Адлер, Геленджик и Владивосток. Напомним, что отдых по путевкам в этом году будет приятным не только для детей, но и не ударит по карману родителям. На программу туристического кэшбэка по этому направлению выделили 4,5 миллиарда рублей. Программа распространяется на путевки, действующие в период с 10 мая по 20 сентября. При этом сама путевка может быть куплена до обозначенного срока. Таким образом, после сложного пандемийного года это станет для детей отличной возможностью укрепить здоровье, получить много впечатлений и найти новых друзей. Петр Васильев, Александр Нестеров, Семен Семенов, Якутск.